Но его же изобрели как лекарство от кашля? В том числе. Сука. И можно найти в интернете листовки с рекламой компании Bayer, где они продвигают, собственно, там еще форма его была чуть другая. То есть это не то, что там все ширялись шприцами. Это было вроде в виде таблеток Скорее или что-то всего. типа того, да. Аспирин был в порошке, а героин в таблетках. Вот в чем был прикол, да. Там что-то такое, если ничего не путаю. Опять же, если есть кто-то, кто шарит лучше, расскажите в комментариях, все почитаю, все выясню. Плакаты, где рекламируется Байер как средство от кашля для детей.